cazzo d'ora? Aeroporto? Sì, un disco d'ora. Ну, 200 тысяч на 10 долларов. Ну, посчитай. Привет. Вот мы прилетели в Сайгон. Бегаем, как сайгаки. Словили нам такси. Так, грузимся. Поехали. Такая, как мы брали на прокат на Бали. Точно такая же. Тойота? Да, Тойота. Да. Точно такая же. Всех своих годов. Мама дорогая. Слушай, их тут как грязь, а? Что-то стрёмно машину брать. Там, не, реально стрёмно. Это здесь, в Кашемине, да, конечно. Не, ну в Кашемине мы не будем брать. У нас в Кашемине и так. Посмотри. Да ты снимай, ну что? Женя, ну снимай этих, блин. Лёнь, троём на скутере. Четвером ещё есть. Четвером это короче. Ты чуть ниже опусти камеру. Да, потолок тебе снимай. Потолок не всё очень. Вот так, да. Ну что, Женя, расскажешь, прокомментируешь. Да что тут говорить, это, ну, я же тебе говорю, их, наверное, много, их поэтому не жалко, что они так ездят туда-сюда. Ты в камеру смотри, оттуда, ты. Я снимаю сейчас. Когда они уступают, берут, это же набило, знаешь, когда у нас едет мопед, да, он говорит, вот так паркерчик, а они едут все спокойно. А тут тоже, когда оставляю с канистрой. Немецкой каски, он сорвет. Вот так вот, служба доставки цветов. Они растут, потому что да. Растут. Это же речка Сайгон. Это Сайгон, да, речка? Да. Чисто. Вышли на прогулку. Перед нами открывается собор. Тао, Тао Тандин. Такие вот машинки ездят здесь. Прикольно. Говорю, местный секонд-хенд. Походу всего много, все одинаковое, но все дешево. Потому что все гребут сумками. Так что можно брать крылышки, ножки? Идемте. Как ты покушал? Вообще обалденно. Одну ложечку съел и все. И... Нет, кстати, шутки-шутки, надо зайти, найти какой-то магазин. Thank you.
как тебе? Да прикольно. Прикольно, прикольно, красиво. Только вот это вот вонь. 22 на 23 января будет Новый год здесь. Это оперный театр. Все готовятся к Новому году. Мне нравится эта машина. Вот это? Красиво. Audi TT. Так это же может быть как раз и это. Ну ты понял, что это? Ну так это и есть. Здание Сити Молла. Куда мы идем? Туда, да? Да, да. В Сити Молла пойдем, потом в Зарецкое соединение или на Пиньяо едем. Пиньяо.